Слышали, как в старых домах скрипят полы? У нас такого не будет даже через 20 лет. И вот почему. Два слоя – ОСБ и фанера. Между ними клей-пена, а соединены они саморезами. Ни в коем случае не гвоздями, ведь именно они с годами и будут скрипеть. Поэтому ловите лайфхак те, кто хочет строить дом самостоятельно. Пользуйтесь!